ставим сковородку на огонь, включаем огонь, выливаем где-то полстакана воды, оливкового масла, и натираем шкурку лимона на вот эту терку, где морковь трут. Вот вокруг весь обтираем лимон. Нарезаем зубок чеснока сюда же. Солим. И все, и оставляем испариться воду. Какой красивый цвет. Так, и сейчас вот берем рыбу, солим в середине немножко. Я даю соли немножко. И ставлю вот в этот соус. Сейчас другую рыбу. Соли немножко в середине. И ставлю соус. Сейчас переворачиваем на другую сторону. И на другую сторону готовим.